Без истерик, без истерик. Скажи, ты вкусняшку хочешь? Ты вкусняшку хочешь? Вот прям так хочешь вкусняшку? А какую? Печеньку хочешь? Или мясенку? Мясенку. Мясенку дать тебе? Или печеньку? Что тебе дать? Ну, какую тебе дать? Ты скажи, какую тебе дать. Говори, какую. Не носись, как мафик. Какую тебе дать вкусняшку? Вот такую? Вот такую дать вкусняшку? Вот такую тебе вкусняшку дать? То есть вот такую тебе вкусняшку дать, да? Вот такую. Все, такую будешь вкусняшку. Все, вот такую. Все, давай сейчас дам. Все, угомонивайся. На, вкусняшку тебе, на. Все, вот еще осталось одна. Вот ты по одной ешь, Валера. Господи, на, вот еще одну. Ой, вкусняшку. Вкусняшку надо было, да? Так ты не торопись. Ты же все вкусняшки съешь, и у тебя не будет больше вкусняшек. Последние были. Ой, ест. Быстро. Ням. Ой, Мафик, ты как будто голодный, честное слово. Ой, гиена ты маленькая, все съел. Все, больше нету, давай. Все, больше нету вкусняшек. Все. Что, нету больше? Больше нету вкусняшек? Или тебе вот эту еще дать? Ну ты же эти не сильно любишь. Ну все, ладно, все, хватит. Хватит, все. Все, хватит.